принадлежит, ты таким же, как и я. Моя игра, правила одни и цель одна. Здравствуйте! В эфире передача «Мой спорт». На прошлой неделе завершилось соревнование в честь 9-летия развлекательного портала. Сегодня мы отмечаем день рождения информационно-развлекательного портала Якутск Онлайн, 9-летие. Получается. В этом году мы отметили его немного по-другому, чем ранее. То есть, если раньше мы выезжали на природу, брали с собой активистов, в этот раз решили проводить компьютерные бои, которые, я уверена, что прошли первый раз в таком формате. Ну, мы сыграли онлайн-чемпионат по Call of Duty 4, выиграли там, вышли из своей группы и пришли сюда выигрывать. Ну, есть отличие, то что как бы Call of Duty ты играешь как бы перед компьютером, а здесь уже реально. Ну, как бы сказать, у тебя, ты уже в руках держишь автомат, а там Call of Duty ты мышкой только играешь. Ну, встаешь. Да. Это все физические ощущения. То есть разница только в физических ощущениях? Да нет, в адреналине большая. Далее смотрите краткий отчет чемпионата России по спортингу. Здравствуйте еще раз. Скажите, пожалуйста, как вам открытие, организация? Нет, ну тут получается мне очень трудно самому себя хвалить, да, как бы и свое министерство, и оргкомитет. На самом деле то, что сделано было всеми людьми, причастными вот к этому всему, да, я считаю, что сделали невозможное. Потому что даже еще 2 недели назад, когда мы проводили чемпионат республики по спортингу, очень много было недоделок, очень было организационных вопросов. И тогда еще как раз Иван Константинович Макаров об этом очень много говорил. И сделали невозможно, очень здорово все подготовили. И даже вы, наверное, видели, слышали, да, что наши гости в своем выступлении уже нам такой аванс дали. По крайней мере, как бы внешне все выглядит очень хорошо. А у вас есть у самого ружье, и вы занимались спортингом? Нет, последний раз я по-настоящему хорошо где-то стрелял и с ружьем ходил, это было в армии. Вы знаете, у меня столько друзей, вот я не вижу, не получаю удовольствия от стрельбы. Вот. Но при этом я вижу, как люди получают удовольствие от этого. Вот я когда был на нашем финале здесь спортинга, очень захватывающе, очень интересно смотреть. Как ваше настроение? Хорошее, но немного устал. Немного устали? Как вам вообще организация чемпионата России? Организация великолепная, это очень, я думаю, что это, я не побоюсь этого слова, это лучший чемпионат по проведению, по атмосфере.
потому как были составлены полеты, потому как у вас красиво здесь. Тут замечательно. Мне очень понравилось. Я думаю, всем понравилось. Нет ни одного человека, кто бы был недоволен. Как настроение? Ну, какое может быть настроение, когда, во-первых, выигрываешь чемпионат России, во-вторых, выигрываешь еще и суперприз. Бриллиант. Поздравляю вас. Спасибо. Как вам организация в Якутске чемпионата? Вы знаете, это, наверное, лучший чемпионат России за те 10 лет, которые я стреляю. Организация была на высочайшем уровне. Просто вот у меня лично никаких нареканий к организации этих соревнований нет. Все было на высшем уровне, полеты были классные, просто классные. Стенд очень хороший, позволяет проводить такого рода соревнования, и причем не один раз, и много-много раз. Не знаю, судили очень хорошо, кормили хорошо, все было идеально, возили на номера, задержек никаких не было. То есть у меня никаких претензий нет. Игорь, поздравляю вас. Спасибо. Как настроение? Ну, если честно, не ожидал, что с такой стрельбой займу второе место. Ну, там пристрелка была за второе место с Сабиром. Сабир, он неоднократный чемпион. Ну, мы друзья, так получилось, кто-то должен выиграть. Вот. Ну и, конечно, очень рад за командное первое место, очень рад за юниора Василия Додохова. Вот. В следующем видеосюжете мы вам покажем и расскажем, как правильно выбрать спортивную куртку на зиму. Обратите внимание на наполнитель, ведь несмотря на большое количество новых синтетических наполнений, непроизведенным утеплителем для одежды является гусиный пух. Уникальные свойства гусиного пуха созданы природой, чтобы защитить птиц от переохлаждения. Он обладает малым весом, долгим сроком службы и отлично сохраняет тепло. Пушины состоят из вещества кератина, который не пропускает тепло. Соприкасаясь между собой, пушинки образуют закрытые прослойки, в которых задерживается воздух, идеально сохраняющий тепло. Еще, что немаловажно для спортсмена, пух отводит влагу, тем самым препятствуя переохлаждению. Обратите внимание на ткань. На внешней стороне ткани имеется специальное водоотталкивающее покрытие. Желательно, чтобы капюшон регулировался вокруг лица, что защитит вас от ветра, когда вы катаетесь на лыжах или на сноуборде. Также обратите внимание, есть ли у пуховика ветрозащитная юбка и регулировка по низу куртки. Чтобы холодная молния не соприкасалась с шеей, обратите внимание на защитный гараж для молнии в области подбородка. Ну и наконец, желательно побольше узнать о фирме, чью одежду собираетесь приобрести. Сотрудничает ли она с альпинистами, путешественниками и спортсменами, которые испытывают их продукцию в экстремальных условиях высокогорья и крайнего севера? Конечно, быть испытателем очень интересно, но лучше все-таки не рисковать здоровьем и выбрать проверенную куртку. Например, испытания этих курток прошли в следующих экспедициях. 1996 год – Красноярский маршрут на Эверест. 1998 год – Трансполярная экспедиция Россия, Северный полюс, Канада. 1999 год – научно-спортивная экспедиция на снегоходах Таймыр, Северная земля на рубеже веков. 2001 год – восхождение на Охотце. 2002 год – восхождение красноярских альпинистов на стену Троллей, Норвегия. Автономный лыжный переход по льду озера Байкал. 2003 год – восхождение красноярских альпинистов по стене массива Царский трон. 2004 год – восхождение на стену Аксу. 2006 год – альпийский проект восхождение на вершины Эйгер, Маттерхорн, Гран-Жрас. 2007 год – восхождение на Great Trangут Tower, Пакистан. 2008 год – восхождение на пик 4810, Туркестанский хребет. Одежда для спорта и отдыха, от простой до профессиональной, от ведущей российской фирмы Rock Pillars. Дорогие телезрители, небольшой бонус для вас. Здесь и Игорь получает свой номер. У вас какой номер, Игорь? 6-й. В первой группе буду стрелять. Завтра я буду стрелять, значит... так, где сейчас скажу? Раз, два... Здесь буду начинать. Ага, понятно. Если не ошибаюсь, внизу. Пойдемте посмотрим, что наверху у нас творится.
Ну, посмотрите, какой вид из окна. Все достаточно сделано на высшем уровне для гостей, для участников соревнований. Ну, смотрите. Здесь пресс-центр будет, я так понимаю. Посмотрим, что там, в этой комнате. Так, это у нас президентская комната. Пойдемте посмотрим. Все супер, все круто. Вот здесь, я так понимаю, наш президент будет смотреть прямую трансляцию вот через этот телевизор. Все супер, пойдемте дальше. Так, главный секретарь соревнований будет сидеть здесь в комнате. Видите? Вот. Что тут? Здесь главный судья, но его походу нету. Так, здесь не знаю, здесь кто у нас? Ой, извините. Так, это у нас секретариат. Пойдемте посмотрим, кто есть там. Пошли. Так, нам сюда не надо. Здесь у нас, я так понимаю, столовая кухня, кафе. Очень красиво. Тоже, наверное, участники смогут посмотреть здесь трансляцию онлайн. Ну и, соответственно, выход на улицу, где проходит, собственно, весь фуршет, играет музыка. Все на высшем уровне. Все отлично, все классно. Ну и давайте посмотрим общий вид с улицы. Смотрите, все как тоже сделано, четко. Везде вон там скамейки, флаги висят, реклама, билборды. Вон самая главная сцена. Все красиво. 21 августа состоится большая постановочная игра на полигоне пейнтбольного клуба «Комбат» в районе птицефабрики. Любители и фанаты пейнтбола, мы ждем вас! Справки по телефону 755 880. Не пропустите эту игру, все будет жестко! Впервые в Якутии дисконтная система, способная охватить студентов, преподавателей, членов профсоюзов и VIP-персон республики. Всего 100 тысяч человек. И все они ваши будущие клиенты. От нас обширная рекламная кампания о продвижении и распространении дисконтных карт. От вас определенный процент скидки. Это реально с новой дисконтной системой Саха Карт. На этом все. Смотрите передачу «Мой спорт». Занимайтесь спортом. До свидания.